mighty tired of your trifling ways and of listening to that jackass Bray. For all time's sake. As time goes by. It's been a long time. Всем привет! Вот такой камин у нас получается. Все это вот такие пластиковые панели. Вырезала я, значит, вот такую окружность сверху и немножко вырезала внизу. Все это на клеевой пистолет. Вот, сейчас она же, вот эта, значит, панель неровная, и там, где не достает, мы вот такие вот фрагменты сейчас будем приклеивать на клеевой пистолет. Здесь я вырезала и наклонила. У меня было две вот таких, значит, большие. Сейчас я вам покажу, какие. Две вот такие большие панели. Вот, видите, вот такая панель, вот просто панель. Вот такая. И ей мы обклеиваем вот такой камин. Ну, мне кажется, неплохо получается. Здесь я оставлю зазор и наклею такую... пластик такой, нет, не пластик, а может пластик, ну посмотрю, ну я хочу такую штучку такую наклеить, вот, ну пока вот так вот, девочки, ну я думаю, что неплохо получается для камина своими руками, и даже, а вот здесь вот видите, как бы неровности, да, здесь я вот уголок именно куплю и вот так вот его сделаю. И будет как арочка. Ну, это пока все в теории, а на практике вот что мы имеем. Вот так вот. Вот как получилось. Вот такой камин. Ну, конечно, он еще не доделан. Очень много не доделано. Мы еще возьмем такие уголочки вот здесь. Наклеим широкие. И вот это окошечко, да, как бы... Тоже уголочек так вот так возьмем, тук-тук-тук-тук-тук-тук, и обклеим. Ну, я думала наверх, что наверх, как сделать наверху, а почему-то как бы крышу такую вот сделала. Ее бы хорошо сделать пошире надо было. Ну, не вот здесь пошире, а вот здесь, наверное, чтобы выходило за края. Ну, уже так пусть. Все, уже я не... Потому что и здесь был шов, бы видно было. В общем, много заморочек. Искусственный камин. Камин, он больше идет для детей. Но я не знаю, мне кажется, неплохо. Мне кажется, далеко неплохо. Все вот эти стыки, все, это все закроется, когда мы сделаем. Ну вот, вот у меня есть видео, где я делаю камин. С самого начала именно этот камин. Не поленитесь, посмотрите. И вот это вот у нас уже продолжение. А как камин украсить, это вы сами. Вот это мы будем все отдавать в школу. Ну, а из белого материала, плитка, которая потолочная, мы будем это делать. И потом будем уже вот так вот оформлять. Все. На этом я с вами хочу попрощаться и пожелать вам всего самого хорошего. Пока-пока.